자, 묵상기도 드림으로 주일 예배를 시작하도록 하겠습니다. Начнем наше богослужение с молитвы молчания. Давайте исповедуем апостольский символ веры. Верю в Тебя, всемогущий Бог, Отец, Творец неба и земли. Верю в Сына Единородного Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, Сочетая Святым Духом и рожденного и Девой Марии, пострадавшего при Понтии Пилате, распятого на кресте, умершего и погребенного, воскресшего на третий день, поднесся на небеса, где Он пребывает по правую руку всемогущего Бога, и откуда придет совершить суд над живыми и мертвыми. Верю в Святого Духа, верю в единую святую христианскую церковь, в общение верующих, прощение грехов и воскресение тела и вечную жизнь. 아멘. 오늘 우리에게 주시는 하나님의 말씀은 빌립보서 2장 12절부터 18절까지의 말씀입니다. А сегодняшнее Божье Слово Филиппийцам 2 глава с 12 по 18 стих. 함께 읽도록 하겠습니다. Прочитаем вместе. 그러므로 나의 사랑하는 자들아 너희가 나 있을 때뿐 아니라 더욱 지금 나 없을 때에도 항상 복종하여 두렵고 떨림으로 너희 구원을 이루라. 너희 안에서 행하시는 이는 하나님이시니 자기 기쁘신 뜻을 위하여 너희에게 소원을 두고 행하게 하시나니 모든 일을 원망과 시비가 없이 하라. 이는 너희가 흠이 없고 순전하여 어그러지고 거스르는 세대 가운데서 하나님의 흠없는 자녀로 세상에서 그들 가운데 빛들로 나타내며 생명의 말씀을 밝혀 나의 다름질이 헛되지 아니하고 수고도 헛되지 아니하므로 그리스도의 날에 내가 자랑할 것이 있게 하려 함이라. 만일 너희 믿음의 재물과 섬김 위에 내가 나를 전제로 드릴지라도 나는 기뻐하고 너희 무리와 함께 기뻐하리니 이와 같이 너희도 기뻐하고 나와 함께 기뻐하라. 아멘. 오늘은 빌립보서 이 말씀 세 번째의 말씀을 나누도록 И 하겠습니다. сегодняшнее у нас служение, это третье служение по книге к филиппийцам. 예, 또 오늘 다시 코로나 바이러스 때문에 온라인으로 또 예배를 드리게 됐습니다. И из-за обстановки, из-за коронавируса у нас сейчас богослужение проходит онлайн. 이 상황이 참 좋지 않지만 또 이 상황 가운데서 하나님이 받으실 만한 그런 예배를 드리는 그런 모든 성도들이 되시기를 부탁을 드립니다. И, конечно же, да, из-за этой обстановки мы не можем собираться, но несмотря на это, да, давайте будем приносить это богослужение, которое угодно Богу. 예, 이 예배는 지금 다른 모든 사람들은 마스크를 하고 있고 단지 설교하는 저와 또 통역을 하는 율리아만 마스크를 벗고 하니까 저희들의 방역 이 규칙을 지키면서 이렇게 하고 있습니다. И, конечно же, да, у нас сейчас масочный режим, маски мы обязательно должны использовать, но только вот пастор, да, я и Юля, переводчица, без масок. 여러분 지금까지 나눈 말씀들을 기억을 하시겠습니까? И помните, о чем мы говорили на прошлых проповедях? 예, 첫 번째 시간에 우리는 기뻐하며 살 수 있는 방법을 나누었습니다. И в первом богослужении, да, когда рассматривали к филиппийцам, мы рассматривали как раз, да, как мы можем жить и радоваться. 그 방법은 인생의 방향을 새롭게 하는 것이고 이것을 위해서 우리 인생의 핸들을 주님께 넘겨드리는 것이었습니다. И мы говорили, что для этого нужно будет обновить направление своей жизни и передать руль своей жизни Господу. 자기 자신을 높이기 위해서 늘 경쟁하고 그 인생의 핸들을 붙잡고 있는 사람은 절대로 기쁨을 누릴 수가 없습니다. И мы никогда не сможем, да, быть радостными, если будем соревноваться для того, чтобы возвышать себя, и если будем держать руль в своих руках. 주님을 높이는 인생, 그 인생의 핸들을 주님께 맡기는 인생, 그 인생은
기쁨 속에서 살 수 있는 것입니다. Но жить сможешь в радости в том случае, если в своей жизни ты будешь возвышать Господа и руль жизни своей передашь Господу. 두 번째 시간에는 나누어진 빌립보 교회의 모습을 보았습니다. И вторая проповедь, да, по этой книге было как раз читали и говорили о филиппийской церкви, которая была разделена. 그들은 스스로를 높이려고 하는 그 마음 때문에 끊임없이 싸웠습니다. И именно церковь, да, была постоянно в распрях, в разногласиях из-за того, что хотели каждый, да, себя возвысить. 그래서 바울 사도는 그 빌립보 교회를 다시 하나가 되도록 하기 위해서 겸손해야 된다는 것을 권면했습니다. И поэтому Павел и увещевал, и говорил, чтобы церковь была единой, нужно будет всегда находиться в смирении. 특별히 겸손의 모델이신 예수 그리스도의 겸손을 본받아야 된다라는 것을 말씀했습니다. И в особенности он говорил, что мы должны учиться как раз смирению у нашего Иисуса Христа, который является как раз и образцом или моделью, да, смирения. 그리스도의 겸손은 무엇을 의미할까요? Тогда, да, именно смирение Христа, что означает? 그리스도의 겸손은 버리고 취하고 순종을 하는 것입니다. Можно охарактеризовать так, то есть оставил, принимает, да, принял и повиновался. 예수님은 스스로 하나님의 영광을 버리셨습니다. И Иисус Христос, Он оставил славу Бога. 그리고 사람의 모양을 취하실 때 특별히 종의 모습을 취하셨습니다. И в особенности, да, Он принял облик человека и пришел сюда в образе раба. 그리고 철저하게 예수님은 순종하셨습니다. И Он полностью повиновался Богу. 심지어는 기쁜 마음으로 십자가의 자리에까지 순종을 Но 하셨습니다. и далее, да, Он и взошел на крест с радостью. 여러분, 교회가 예수님의 이 겸손의 모습을 배울 때에 교회는 하나가 될 수 있는 것입니다. И то же самое, когда церковь учится вот именно этому послушанию, смирению, тогда церковь будет единой. 그리고 그리스도의 이 겸손을 배우면 역시 성도들의 마음 가운데 기쁨이 채워지게 되는 것입니다. И когда и верующие, они узнают о смирении, тогда их сердце наполняется радостью. 오늘 보면 역시 그리스도의 겸손에 대해서 연결되어 있습니다. И сегодняшний текст тоже связан как раз со смирением Христа. 여러분, 잠시 동안 우리 어린 시절을 한번 생각을 해볼까요? Давайте вот, да, вспомним наше детство. 자녀가 어릴 때에는 철저하게 부모를 의지하게 되어 И 있습니다. вот если вспомнить, да, то дети, они постоянно, всегда слушаются своих родителей. 그래서 부모님이 말씀하시면 그 말씀에 순종을 합니다. Родители говорят, и дети обязательно повинуются. 그런데 시간이 지나서 아이가 10대가 되면 점점 자기의 생각과 자기의 주장이 강하게 됩니다. Но когда ребенок подрастает и становится подростком, тогда для него важно его мнение и его мысли. 이때가 되면 가장 싫은 것 중에 하나가 부모님의 잔소리입니다. И вот когда подросток становится, да, именно в своем возрасте, одной из самых неприятных вещей для него является это вот нравоучение либо ворчание родителей. 그래서 어릴 때에는 부모님이 잔소리를 해도 네 하는데 이제 그때가 되면 듣지 않고 때로는 거칠게 반항하는 그런 아이들도 있습니다. И вот когда ты маленький, родители тебе говорят, ты слушаешься, но когда вырастаешь и становишься подростком, порой, да, даже и грубят, отвечая. 에두아르드, 다음에 슬라바가 그럴 수 있습니다. И вот, например, да, у Эдуарда его сын Слава может тоже, да, себя так вести. 그러면서 점점 부모와 자녀 사이에 이 대화가 줄어들게 됩니다. И тогда получается именно диалог, то есть родители и дети все меньше и меньше общаются. 그런데 나이가 들고 나면 왜 부모님이 그렇게 잔소리를 했는가 그것을 이해하게 되는 것이죠. Ну а потом дети, когда вырастают, взрослеют, они понимают, почему же родители всегда их наставляли. 여러분 부모님이 왜 그렇게 잔소리를 하실까요? Тогда почему же, да, постоянно вот родители наставляли, говорили. 아이가 곁길로 가지 않고 바르게 자라게 하기 위해서 잔소리하는 겁니다. То есть постоянно были нравоучения со стороны родителей для того, чтобы правильно воспитать ребенка, чтобы он правильно рос, а не уходил в сторону. 한 사람의 인격 차려서 이 세상에서 잘 살아갈 수 있도록 하기 위해서 그런 아이를 만들기 위해서 잔소리를 하는 겁니다. И родители, да, постоянно наставляли для того, чтобы именно ребенок вырос и он стал хорошей, правильной личностью. 근데 여러분 사실
이것이 곧 하나님의 마음이기도 합니다. Но и мы можем также сказать, что как раз и сердце Бога, оно такое же. 하나님도 역시 항상 우리를 향해서 잔소리를 하십니다. И то же самое и по отношению к нам. Бог постоянно нам что-то говорит, да, ворчит порой. 그래서 그 하나님의 잔소리를 거룩한 잔소리라 말할 수 있는 것이죠. Поэтому мы можем сказать, что Божье нравоучение – это, да, святое нравоучение. 여러분 실제로 성경을 읽으면 가장 많이 등장하는 것들이 무엇을 해라, 무엇을 해서는 안 된다 이런 말이 가장 많이 나와 있습니다. И вот в особенности, когда мы читаем Библию, да, наиболее распространенными словами являются, да, что-то делай, а что-то не делай. 예를 들어서 선을 행해라, 악을 행해서는 안 된다 이런 경우가 바로 그런 경우입니다. В особенности, да, например, да, делай добро и удаляйся от нечестия. 그리고 그 잔소리 가운데 또 가장 많은 잔소리가 너희가 누구인지를 알아야 된다라는 것입니다. И также, да, одно из нравоучений – познай, кто ты. 너희는 거룩한 백성이다. 너희는 하나님의 백성이다. 너희는 세상의 빛이다. 이것 같은 경우죠. И то есть это, например, да, когда говорят, что ты святой народ Божий, ты именно народ Господа, и также ты свет миру. 그런 다음에 따라서 너희는 이렇게 살아야 된다. 저렇게 살아서는 안 된다라고 성경은 하나님은 잔소리를 하시는 И 것입니다. тоже, да, нравоучение Бога через Библию, что ты должен жить так, и ты, например, да, не должен жить именно так. 예를 들어서 너희는 거룩한 백성이다. 그러니 거룩하라. 너희는 세상의 빛이다. 그러니 빛을 비추라. 이렇게 말씀을 하시는 겁니다. Например, да, если ты святой народ Божий, ты должен жить свято, и если ты являешься светом в этом мире, ты должен светить. 그런데 여러분, 부모님이 잔소리만 하실까요? Тогда вот хочу спросить, а вот родители, они просто ворчат? 부모님은 잔소리도 하시지만 도와주십니다. То есть, конечно же, и родители, они говорят, и в то же время помогают. 예, 자녀에게 바라는 것을 이루기 위해서 항상 관심을 갖고 모든 것에 대해서 도와주십니다. И поэтому родители заботятся и делают все возможное, чтобы их дети смогли достичь, что они хотят. 하나님도 마찬가지입니다. И то же самое и Бог наш. 뭐뭐 해라, 무엇을 해서는 안 된다, 이것만이 아니라 실제로 우리가 그렇게 살 수 있도록 하나님은 도와주신다는 것입니다. И Бог не только говорит, это делайте, а это не делайте, но также Он и помогает нам это выполнить. 오늘 본문 속에서도 바로 이런 하나님의 모습을 발견할 수가 있는 И 것입니다. через сегодняшний текст мы как раз и можем увидеть нашего Бога, который так поступает. 오늘 읽었던 본문을 우리가 다시 한번 볼까요? И давайте еще раз мы обратимся к сегодняшним стихам. 이미 바울은 2장 5절부터 11절을 통해서 앞에서 말씀드린 것처럼 그리스도의 겸손에 대해서 말을 했습니다. И Павел, да, к филиппийцам во 2 главе с 5 по 11 стихе как раз и говорил о смирении Иисуса Христа. 그런데 우리는 저절로 겸손해지는 것이 아닙니다. Но мы, да, сами автоматически не сможем быть, да, смиренными. 어떻게 우리가 그 그리스도의 겸손을 따라갈 수가 있겠습니까? Тогда как мы можем, да, научиться быть смиренными и походить на Христа? 예수 그리스도의 겸손을 배우고 따라가야 되는데 그것을 위해서 우리에게 필요한 것이 무엇이냐는 것입니다. И что же нам нужно для того, чтобы походить на Христа и следовать Его смирению? 먼저는 예수님이 누구이신지를 알아야 됩니다. В первую очередь мы должны узнать, кто такой Иисус Христос. 여러분, 우리가 지난주에 이미 나눈 것처럼 우리가 하나님 앞에서 하나님이 얼마나 크신가 이걸 알면 우리는 하나님 앞에서도 그리고 사람 앞에서도 겸손한 사람이 된다라고 말씀을 드렸습니다. И я в прошлый раз уже и говорил, что когда ты познаешь величие, да, могущество Бога, тогда и перед Богом, и перед людьми ты можешь быть смиренным. 그러니까 예수님에 대해서 바르게 알게 되면 우리가 겸손을 행하게 된다는 것입니다. То есть, когда ты именно правильно понимаешь о Господе, тогда ты становишься перед Ним смиренным. 근데 여러분, 지금 예수님은 어떤 분이십니까? Тогда кто такой Иисус Христос? 9절부터 11절을 보면 하나님께서 그 겸손하신 예수님에 대해서 행하신 일들에 대해서 말씀을 하고 있습니다. И в сегодняшних стихах с 9 по 11 как раз и говорится о Иисусе, о смиренном Иисусе, Его деяниях. 하나님이 예수님에게 모든 이름 위에 뛰어난 이름을 주셨다라고 합니다. И Бог говорил, да, по отношению к Иисусу Христу, что «Я дал Ему имя выше всякого имени». 이름은 곧 그의 신분과 인격을 의미하는 것이죠. То есть, получается, имя означает как раз Его как личность. 예, 종과 같이 겸손하신 그 예수님에게 하나님이
주 예수 그리스도라고 하는 이름을 주셨다는 것입니다. И то есть, да, Иисус, Он был как раб, да, и смирение, и Он дал Ему имя и назвал, да, Господь, Иисус Христос. 그래서 하늘에 있는 것이나 땅에 있는 것들, 그 모든 것들이 바로 주 예수 그리스도의 이름 앞에 무릎을 꿇게 된다라고 말씀합니다. И также говорится, все, что на небе, и все, что на земле, да, преклоняют колено пред Ним. 그런데 11절 말씀을 보면 모든 존재가 예수님을 주인으로 섬기게 된다라고 말씀을 합니다. И далее в 11 стихе говорится, что именно все должны исповедовать Его как Господа. 여러분 이게 무슨 뜻입니까? Что же это означает? 예수님은 지금은 종이 아니라는 겁니다. И сейчас означает, что Иисус Христос не является рабом. 예수님은 지금은 종이 아니라 온 세상의 주인이시며 경배와 찬양을 받으시기에 마땅하신 분이라는 것입니다. И это означает, что Он сейчас не раб, а Он Господь всего мира, и поэтому заслуживает поклонения и похвалы. 여러분 우리가 예수님에 대한 이 사실을 알게 되면 겸손해질 수 있는 겁니다. И когда мы эту истину узнаем о Господе, тогда мы можем быть смиренным. 그런데 이 사실을 모르거나 인정하지 않게 되면 그 사람은 교만해지게 돼 있는 겁니다. Но если человек это не признает, тогда вот именно человек, он гордится. 여러분 빌립보 교회도 그 교회 안에서 자기를 높이기 위해 싸우고 그 결과 교회를 나눴던 그 사람들 역시 예수님에 대해서 제대로 알지를 못했습니다. И вот именно верующие, да, люди Филиппийской церкви, которые хотели возвысить себя, они об этом не знали, они не принимали, и поэтому, да, они вступали в распри и разделяли 그 церковь. 사람들은 예수님을 단지 자기들을 위해서 십자가에 달려 죽으신 분 이렇게만 알았지 모두가 무릎을 꿇어야 되는 주인이라는 사실을 몰랐습니다. То есть все знали его, что именно, да, он умер на кресте и ради грехов, но они не понимали, что нужно преклонять пред ним колено, и он является Господом. 더욱 문제는 온 세상의 주인이신 그 예수님이 교회 안에 계신다는 것을 알지를 못했습니다. Но и самое важное, да, они не понимали и не знали, что Господь, который является именно Господом всего, Он и пребывает в церкви. 그러니 교회 안에서 두려움 없이 교만이 행해서 교회를 엉망으로 만들어버린 거예요. И поэтому они этого не знали и без страха себя вели и портили церковь. 여러분 사도행전 5장에 보면 아나니아와 삽비라고 하는 그 부부의 이야기가 나와 있습니다. И если посмотреть Деяния 5 главе, как раз говорится о супругах Анании и Сапфиры. 여러분들은 그 두 사람이 하나님의 진노 때문에 심판받아 죽은 것을 잘 아실 И, 겁니다. конечно же, да, мы знаем, что как раз вот они, да, умерли Божьим судом. 여러분 그들의 문제가 뭡니까? Тогда в чем заключалась какая проблема была у них? 주인이신 예수님이 교회 안에 계신다는 것을 몰랐습니다. И они не знали, что Господь пребывает в церкви. 그래서 그 사람들은 사람들만 속이면 된다라고 잘못 생각을 했습니다. И они ошибочно думали, что мы можем просто обмануть людей в церкви. 그래서 판 물건의 절반만 가지고 와서는 이게 다입니다라고 사람들을 속였습니다. И поэтому, да, утаив часть от проданного, да, они принесли лишь только часть и сказали, это все. 그리고 그들은 이제부터 성도들이 우리의 이름을 높여줄 것이다 라고 생각을 했습니다. И поэтому думали, что принеся, теперь верующие, да, церкви будут их возвышать. 여러분 이것이 얼마나 어리석은 모습입니까? И насколько это глупое поведение. 예수님이 주님이시고 그 주님이신 예수님이 교회 안에 계신다는 것을 알았다면 그들은 결코 그런 어리석은 행위를 하지 않았을 것입니다. И если бы они знали, что Иисус является Господом, и Он пребывает в церкви, то они бы не совершали такие глупые поступки. 여러분 제가 다시 말씀드리거니와 예수님에 대해서 바르게 알아야 됩니다. И еще раз я повторю, что мы должны правильно знать о Иисусе. 예수님은 하나님의 아들이십니다. И Иисус является Сыном Божьим. 물론 종의 모습으로 오셨고 십자가에 달려 죽으셨습니다. Конечно же, да, Он пришел на эту землю в образе раба, и Он был распят на кресте и умер. 그러나 예수님은 지금 이제 모든 것의 주님이십니다. Но сейчас Иисус является Господом всего. 그 모든 것의 주인이신 예수님이 우리 유준호 살린 교회 안에 함께 계십니다. И теперь Иисус Христос, который является Господом, Он и сейчас пребывает в Южно-Сахалинской церкви. 이것을 우리가 알고 교만한 모습을 버리고 겸손해야 됩니다. И если мы это знаем, мы должны отказаться от своей гордыни и должны жить смиренно. 두 번째는 구원에 대해서
바르게 알아야 됩니다. И во-вторых, должно быть правильное понимание о спасении. 바울은 12절 말씀에서 항상 복종하여 두렵고 떨림으로 너희 구원을 이루라 라고 말씀했습니다. И Павел в 12 стихе говорит: «Всегда будьте послушны, со страхом и трепетом совершайте свое спасение». 여기에 이루라라고 하는 말씀을 주의해서 봅시다. И вот здесь должны обратить внимание на слово «совершайте». 이것은 한 번 행하는 것을 말하지 않습니다. И здесь не говорится, что вот один раз делали и все. 과거 어느 시점에 행한 것 그것을 의미하지 않습니다. И это не означает, что что-то сделали в прошлом. 현재 진행형입니다. Это то есть сейчас, настоящее, и оно продолжается. 계속해서 즉 예수님이 부르시는 그날까지 계속해서 행해야 될 것을 의미하고 있습니다. То есть здесь означает, что мы должны продолжать, мы должны действовать до того дня, когда призовет нас Бог. 예를 들어서 이스라엘 백성들을 생각해 보시기 바랍니다. Например, возьмем, к примеру, израильский народ. 이스라엘 백성들은 홍해를 건너서 가나안 땅을 향해서 계속 전진해 나갔습니다. И, конечно, да, израильский народ, он прошел Красное море, и дальше он двигался к Ханаану. 이스라엘이 홍해를 걷는 것은 딱 한 번입니다. И Израиль лишь один раз перешел Красное море. 건너고 난 다음에 또 다시 건너거나 그렇게 하지 않습니다. Они не повторяли это несколько раз, всего был один раз. 하지만 이스라엘 백성들은 가나안 땅에 도착하는 그날까지 멈추지 않고 전진하고 또 전진을 해야 됩니다. Но израильский народ, он должен был двигаться дальше, вперед, и не останавливаться, пока не дойдет Ханаана. 이것을 우리에게 한번 적용을 해볼까요? И давайте вот это вот мы будем применять на себе. 여러분 마찬가지로 우리 또한 예수님을 믿었습니다. И мы тоже, да, уверовали в Иисуса. 나를 위해서 십자가에 달려 죽으셨으며 죽으신 그분을 믿는 순간 우리는 구원을 받습니다. И с того момента, как мы начинаем веровать, что Он убит был, Он был распят на кресте и умер за нас, то мы получаем спасение. 이것은 한 번이에요. Это лишь один раз. 믿고 구원받고 구원을 잃어버리고 난 다음에 또 다시 믿고 구원받고 반복하지 않습니다. Это не происходит, да, так постоянно. Мы уверовали, да, получили спасение, а потом спасение потеряли, а потом опять уверовали, получили спасение. 예수 그리스도를 믿으면 이미 우리는 하나님의 백성입니다. И уверовав в Иисуса Христа, мы становимся как раз народом Божьим. 그렇지만 우리는 하나님 나라에 도착하는 그때까지 들어가기까지 멈출 수가 없습니다. Но до того дня, пока мы не окажемся в Царстве Небесном, мы не должны останавливаться. 그때까지 우리는 하나님의 백성다운 삶을 살고 또 살아야 되는 겁니다. И мы должны жить и еще раз жить, как народ Божий. 이것을 가리켜서 구원을 이룬다라고 말하는 И 것입니다. это как раз и называется, да, совершать спасение. 그런데 빌립보 교회 안에는 구원에 대해서 잘못된 생각을 가진 사람들이 있었습니다. Но именно в Филиппийской церкви были люди, у которых было неправильное представление о спасении. 3장 12절 말씀에 보면 바울이 내가 이미 얻었다 함도 아니요 온전히 이루었다 함도 아니다 라고 말씀을 합니다. И Павел в 3 главе, в 12 стихе говорит: «Говорю не так, потому что я уже достиг или усовершился». 바울이 왜 이렇게 말합니까? Так почему же Павел говорит об этом? 그 당시 성도들 중에는 나는 이미 구원을 이룬 사람이다 이렇게 생각하는 사람들이 있었습니다. Потому что в те времена были люди, которые считали, что все, да, спасение совершилось. 구원이 완성됐으니 그래 이제부터는 내가 내 마음대로 살아도 된다. 그래도 구원은 걱정하지 않아도 된다. 이렇게 생각하는 사람들이 많이 있었습니다. И было много людей, которые считали: да, сейчас спасение совершилось, теперь я могу вести себя и жить, как мне хочется, и в церкви, и в миру. 그래서 교회 안에서 자기 마음대로 하는 그런 삶을 산 것입니다. И поэтому, да, они и поступали, и жили, и вели себя, как хотели. 그렇지만 바울은 그들을 향해서 구원을 이루라 이렇게 말씀하고 И 있습니다. поэтому Павел по отношению к ним и говорит: совершайте спасение. 너희가 정말로 구원받은 백성임을 믿는다면 구원받은 백성답게 매일매일 살아가야 된다라는 것입니다. И он говорил: если на самом деле вы верите, что спасенный народ, тогда вы должны вести себя как достойный народ Божий. 거룩한 백성이라면 거룩한 열매를 맺기 위해서 최선을 다해 살아가야 된다는 것입니다. И если на самом деле ты святой народ Божий, тогда нужно прикладывать все свои усилия для того, чтобы приносить святые плоды. 특별히 두렵고 떨림으로 이루라 이렇게 말씀합니다. В особенности он говорит: да, совершайте со страхом и трепетом. 내 모습이 하나님의 눈에 하나님의 백성다운 모습일까 생각하면서 행위라는 거예요. И он говорит: да, вы совершайте дела, думая, что да, мои деяния похожи на я веду себя как Божий народ в глазах Бога. 그럼에도 불구하고 만약에 두려움 없이
행하게 되면 어떻게 됩니까? Но а если ты будешь совершать все, да, без страха Божьего, что произойдет? 당연히 점점 더 교만해지고 점점 더 하나님과 멀어지고 말씀과는 먼 그런 사람이 되고 말 것입니다. В конце концов, да, человек этот возгордится, он будет отдаляться от Бога, и этот человек будет отдаляться от Слова Божьего. 그리고는 결국은 구원을 잃어버리게 될 И в 것입니다. конце концов, да, потеряет спасение. 사무엘상 2장을 보면 엘리 제사장의 두 아들 홈니와 비느하스가 나와 있습니다. И если посмотреть в первом царстве, во второй главе, как раз мы видим, и говорится о двух сыновьях пророке Илия, это Офни и Фниес. 그들은 하나님의 백성이면서 동시에 거룩한 제사장들이었습니다. Они были как раз и народом Божьим, и в то же время были, да, славными священниками. 그런데 그들의 마음속에는 두려움이 없었습니다. Но в их сердцах не было страха пред Богом. 그래서 그들은 성전에서 반복해서 죄를 지었습니다. И в храме Божьем постоянно совершали грехи. 아버지 엘리가 잔소리를 하고 경고하면서 책망을 했습니다. И постоянно, да, их отец Илья, он упрекал, предупреждал об их нечестии. 그런데 경고를 듣고서도 여전히 그들은 두려워하지 않았습니다. И даже слыша, что говорил отец, все равно у них не было этого страха. 그들의 악은 점점 더 심해졌습니다. И как раз их грех все возрастал и возрастал. 결국 그들은 하나님의 심판을 받아서 멸망을 받은 것입니다. И в конце концов Бог их судил и умертвил. 또 이스라엘을 생각해 보시기 바랍니다. И давайте еще раз, да, обратимся к израильскому народу. 홍해를 건넜던 그 이스라엘 백성들 가운데 어떤 사람들은 가나안을 향해서 전진하기보다는 하나님을 두려워하지 않고 악을 행하는 사람들이 있었습니다. И именно среди людей, да, перейдя, они как раз в Красное море, то есть они считали, что лучше совершать зло, не боясь Бога, и вместо того, чтобы продвигаться, можно просто остановиться. 불평하고 원망을 했습니다. То есть они, да, постоянно роптали. 나아가서 우상을 숭배하고 음란함을 행했습니다. И далее, да, они поклонялись идолам и блудили. 결국 그들은 하나님의 진노를 받아서 광야에서 심판을 받아 죽었습니다. И в конце концов, да, на них сошел гнев Божий, и Он их судил, и они умерли. 구원을 위해서 홍해를 건넜지만 결국 가나안 땅에 들어가지 못한 거예요. И они перешли, да, море для того, чтобы получить спасение, но в конце концов умерли, не достигнув Ханаана. 당신은 구원받은 백성입니까? 라고 물으면 네, 나는 구원받은 백성입니다. 라고 말합니다. 네, 참 좋은 일입니다. И когда спрашивают, да, вы верите, что вы получили спасение и являетесь народом Божьим? Отвечают, да, я в это верю. Конечно, когда человек так твердо, да, уверенно отвечает, это хорошо. 하지만 그것으로 끝나서는 안 된다는 거예요. Но далее, да, мы не должны останавливаться на этом. 그 다음에 우리는 하나님에 대한 두려움과 떨림을 가지고 구원받은 백성답게 살아가야 될 책임이 있는 거예요. И далее, да, мы должны себя вести со страхом и трепетом, и также мы ответственны за, если получили спасение, мы ответственны за то, чтобы жить правильно, как настоящий народ Божий. 여러분, 우리는 지금 홍해와 이스라엘 백성처럼 홍해와 가나안 땅 사이에 있습니다. И сейчас мы как народ, да, израильский, который стоит между морем, и нам предстоит, то есть мы прошли, да, и нам предстоит теперь пройти весь путь до Ханаана. 그러니 빌립보 성도들처럼 나는 이미 다 이루었다. 이런 교만을 버려야 됩니다. И мы не должны себя вести, как именно верующие Филиппийской церкви, которые считали, что да, спасение свершилось, и возгордиться. 우리는 홍해를 건넜을 뿐이고 아직 가나안까지 가야 됩니다. И мы только лишь перешли Красное море, но нам нужно будет идти далее до Ханаана. 구원에 대해서 이것을 알게 될 때에 우리는 교만이 아니라 겸손한 삶을 살아갈 수가 있는 것입니다. И когда мы будем понимать это, тогда мы не будем гордыми, а наоборот будем жить в смирении. 마지막으로는 예수님의 겸손을 담는 것이 하나님의 목적이라는 것을 알아야 됩니다. И третье, да, последнее, мы должны понимать, что цель Бога заключалась в том, чтобы мы походили на смирение Иисуса Христа. 자, 우리 13절 말씀을 함께 읽어볼까요? Давайте прочитаем вместе 13 стих. 너희 안에서 행하시는 일은 하나님이시니 자기의 기쁘신 뜻을 위하여 너에게 소원을 두고 행하게 하시나니. 여러분, 우리가 예수님의 겸손을 담는 것에 있어서 꼭 기억해야 될 것이 하나 있습니다. И есть кое, да, что мы должны помнить и знать как раз вот, именно в образе, когда мы желаем походить на смирение Иисуса Христа. 겸손을 배우는 그 일을 하나님이 우리에게만 맡기시는 것이 아니라 우리와 함께
그것을 이루신다는 거예요. И учиться, да, смирению Иисуса Христа. Он не просто так нам это доверил, но также Он вместе с нами помогает нам это совершать. 그래서 너희 안에서 행하시는 이는 하나님이시다라고 말하고 있는 겁니다. И здесь и говорит, да, Бог производит вас. 즉 하나님이 우리 안에서 일을 하신다는 거예요. То есть, другими словами, в нас Бог действует. 어떻게 일하십니까? А каким образом? 성령께서 우리 안에서 일하시는 겁니다. То есть Святой Дух, Он действует в нас. 성령은 우리가 예수님을 닮도록 하기 위해서 돕는 분이십니다. И как раз Святой Дух и помогает нам походить на Иисуса Христа. 그래서 요한복음 14장 26절 말씀을 보면 예수님이 성령에 대해서 말씀하시기를 보혜사 곧 아버지께서 내 이름으로 보내실 성령 그가 와서 너에게 모든 것을 가르치고 내가 너에게 말한 모든 것을 생각나게 하시리라 라고 말씀을 하십니다. И поэтому Иисус Христос от Иоанна в 14 главе 26 стихе говорит так по отношению к Святому Духу. «Утешитель же Дух Святый, которого пошлет Отец во имя Мое, научит вас всему и напомнит вам все, что я говорил вам». 그러니까 하나님께서는 우리가 주님이 가르치신 바를 행하고 주님이 보여주신 것을 우리가 따라 살도록 할 수 있도록 하기 위해서 우리에게 성령을 주셨다는 거예요. И то есть Бог нам дал Святого Духа, который нам помогает, да, учить, чему нас учит Господь, и чтобы мы в своей жизни, да, следовали за Ним. 그러니 성령께서는 우리 안에서 마치 부모님처럼 잔소리를 하시는 겁니다. И поэтому Святой Дух, как, например, как родители, да, постоянно что-то говорят, нам, да, наставляют. И то же самое делает Святой Дух. 성령께서 야, 너 교만해서는 안 된다. 너 예수님처럼 겸손을 따라가야 된다. 라고 잔소리하십니다. И как раз дает нам Святой Дух нравоучение и говорит, не должны мы возгордиться. Ты должен себя вести, как Иисус Христос, и учиться должен Его смирению. 만약 네가 계속해서 교만하게 행하면 교회가 나누어지고 결국은 너는 심판받을 수밖에 없어 라고 말씀하시는 거예요. И Святой Дух говорит, что если ты возгордишься, тогда именно из-за этого церковь будет раскалена на две части, и Бог будет судить тебя. 14절 말씀을 보면 모든 일을 원망과 시비가 없이 하라 이렇게 말씀을 И 합니다. в 14 стихе написано, да, все делайте без ропота и сомнения. 여러분 원망과 시비라는 것은요 겸손하지 않고 자기를 높이려고 할 그때에 생기게 되는 것입니다. А вот такие чувства, как ропот и сомнения, возникают, когда мы пытаемся себя возвышать. 예. 그러면 성령께서 야 지금 너의 행위가 어떤 결과를 일으키는지 똑바로 봐 말씀을 하시는 거예요. Поэтому Святой Дух и говорит нам, ты посмотри, к чему приведет твое поведение. 또 15절 말씀을 읽어볼까요? Давайте прочитаем 15 стих. 이는 너희가 흠이 없고 순전하여 어그러지고 거스린 세대 가운데서 하나님의 흠없는 자녀를 세상에서 그들 가운데 빛들로 나타내며 우리는 주님의 겸손을 배워서 교회를 하나로 만들고 그래서 세상을 향해 하나님의 영광을 나타내야 됩니다. И мы должны учиться смирению Господа, чтобы объединить церковь и показать славу Божию этому миру. 그런데 그렇게 하지 않으면 성령께서 뭐라고 말씀하시냐면 야 지금 너의 행위는 빛의 모습이 아니야. 세상 사람들이 네 모습을 보면 어떤 생각을 하겠니? 라고 성령이 잔소리를 하시는 거예요. И если мы не будем так поступать, тогда нас будет Святой Дух учить и говорить, ты являешься светом, ты не свет этого мира. И если мирской народ на тебя посмотрит, что они будут думать о тебе? 겸손해라, 하나가 되라. 그래서 하나님의 영광을 나타내라. 성령은 하나님께서 잔소리를 하시고 또 잔소리를 하시는 것입니다. И как раз Святой Дух, Он будет нас постоянно учить и говорить, да, будь смиренным, будь единым и являй славу Божью. 우리가 이 성령님의 마음을 알고 성령께서 우리 안에서 일하고 계신다는 것을 알게 될 때에 우리가 예수님처럼 겸손하게 살아갈 수가 있는 것입니다. И когда мы будем знать Святого Духа, и мы будем знать, что именно Святой Дух действует в наших сердцах, тогда мы можем быть как смиренными, как Иисус. 여러분, 교회 안에서 문제를 일으키는 것의 그 중심에는 주님을 닮지 못한 우리의 교만, 이게 있다는 것을 알아야 됩니다. И мы должны знать, что в основе того, что вызывает как раз проблемы в церкви, как раз и лежит наша гордость. 여러분, 문제의 핵심은 교만입니다. И как раз и вот именно гордость лежит в основе всех проблем в церкви. 교만은 단순한 문제가 아니에요. И именно вот гордость это не такая, да, какая-то безобидная, да, это проблема. 예, 조금 겸손하지 못하구나 이런
문제가 아니라는 겁니다. И даже не дело в том, что, да, ну, что мы немного, да, вот такие вот. 교만은 작은 문제 같지만 사실은 모든 문제들의 시작이에요. И вот гордость в чем, да, ее именно почему это опасно? Начинается с малого, и это малое приводит к большим проблемам. 교만이 쌓이고 쌓일 때에 교회 안에서는 항상 다툼과 분열이 발생하고 결국 그 교회가 무너지게 되는 То 것입니다. есть это все вот эта гордость, да, как ком, да, накапливается, накапливается, и в конце приводит к раздорам и ссорам в церкви. 그것을 알기 때문에 바울은 만일 너희 믿음의 재물과 봉사 위에 내가 나를 관제로 드릴지라도 나는 기뻐하고 너희 무리와 함께 기뻐하겠다. 이렇게 말씀하고 있어요. И зная об этом, как раз и Павел говорит, но если я и соделываю жертву за жертву и служение веры вашей, то радуюсь и сорадуюсь всем вам. 바울은 구약의 제사를 이야기하고 있습니다. И здесь как раз он говорит, Павел, о жертве в ветхозаветное время. 바울은 빌립보 교회가 그리스도의 겸손을 배울 수만 있다고 한다면 기꺼이 자기의 몸을 제물로 드릴 수 있다는 겁니다. И он говорит, что как раз если именно народ в Филиппийской церкви, они будут изучать и будут знать о смирении Иисуса Христа, тогда он готов отдать себя в жертву. 바울이 왜 이렇게까지 말을 할까요? Тогда почему же Павел даже так говорит? 교만이라고 하는 것이 교회를 어떻게 망가뜨리는가를 바울이 너무나도 잘 알고 있기 때문에 이렇게까지 말을 하고 있는 것입니다. Потому что Павел, он очень хорошо знает, к чему может привести эта гордость и как она может повлиять на церковь. 대신에 모든 성도들이 그리스도의 겸손을 배우면 그 교회가 얼마나 아름다워질 수 있는가를 알기 때문에 이렇게 간절하게 말하고 있는 것입니다. И он так говорит, потому что он знает, что если церковь как раз будет и учиться смирению Иисуса Христа, тогда церковь будет прекрасной. 여러분, 유준호 살림교회를 여러분 사랑하십니까? И я хочу спросить у вас, любите ли вы Южно-Сахалинскую церковь? 유준호 살림교회를 사랑하는 방법은 여러 가지가 있을 수 있습니다. Конечно же, есть несколько способов, чтобы показать и любить церковь. 근데 여러분, 그 무엇보다도 그리스도의 겸손을 배우고 그리스도의 겸손을 행하는 이것이 유준호 살림교회를 사랑하는 첫 번째 방법이라는 거예요. Но первый способ, как проявлять свою любовь, мы должны учиться смирению Иисуса Христа и исполнять. 왜냐하면 그 겸손이 교회를 하나 되게 만들고 교회를 아름답게 만들기 때문입니다. Почему? Потому что смирение делает как раз единая церковь и делает прекрасную церковь. 그러니 여러분, 자신의 모습을 보면서 혹시 내가 주님의 겸손과 다른 어떤 부분이 있지 않은가 돌아보기를 바랍니다. И поэтому я хочу, чтобы вы обратились, да, и подумали о себе. Может быть, у меня какой-то, да, может быть, я не такой смиренный, может быть, я порой неправильно себя веду. 만약에 자기 자신 속에 그런 모습이 있다고 한다면 성령님, 나의 겸손하지 못한 이 모습, 이 부분 버리게 해주십시오라고 간절히 기도하셔야 됩니다. И если вы нашли, что неправильно поступаете, я желаю, чтобы вы молились и просили, Святой Дух, прошу Тебя, чтобы я от этого избавился. 그렇게 기도하면 성령님께서 우리를 도와주십니다. И когда мы будем так искренне молиться, то Святой Дух обязательно поможет. 부모가 자식을 사랑으로 인도해 가는 것처럼 성령께서 우리를 겸손의 사람이 되도록 도우시고 인도해 주시는 것입니다. И подобно тому, как родители, да, ведут своих детей в любви, Святой Дух, Он будет вас вести в смирении и помогать. 우리 유준호 사인 교회 속에 그리스도의 이 겸손을 배우고 행하는 그런 성도들이 가득 차기를 주의 이름으로 축복합니다. И я благословляю именем Господа, чтобы в нашей церкви было много таких верующих, которые учились смирению Иисуса Христа и следовали этому. 같이 기도합시다. Давайте будем вместе молиться. 하나님 아버지, 그리스도의 겸손을 배우고 행하기를 원합니다. Господь, мы хотим учиться смирению Божьему и также действовать в смирении. 오늘 말씀을 통해서 우리가 어떻게 그 겸손을 배우고 행할 수 있는지를 나누었습니다. И сегодня через Божье Слово мы рассмотрели, как мы можем учиться Твоему смирению. 하나님 아버지, 우리 안에 있는 교만을 버리도록 도와주시옵소서. Господь, мы просим Тебя, чтобы мы смогли избавиться от нашей гордыни. 그것을 위해서 예수님이 지금 어떤 분이신가를 바르게 알고 깨닫기를 원합니다. Господь, и ради этого мы хотим правильно понимать, кто такой Иисус Христос для нас. 구원의 의미에 대해서 바르게 깨닫고 이해하기를 원합니다. Господь, и мы хотим правильно понимать и знать о спасении.
성령께서 우리 안에서 우리가 겸손해질 수 있도록 일하고 계신다는 것을 깨닫기를 원합니다. Господь, и мы желаем осознать и понять Святого Духа, который нам помогает, чтобы мы учились смирению у Христа. 우리 안에 겸손하지 못한 부분이 있다면 버리도록 도와주시옵소서. Господь, если мы в чем-то проявляем это несмирение, Господь, помоги нам избавиться от этого. 그래서 우리 유준호 살림교회가 겸손을 통해 하나되게 하시고 하나됨을 통하여 세상의 영광을 나타내는 교회 되도록 도와주시옵소서. Господь, и помоги, чтобы наша церковь училась этому смирению, и чтобы через смирение показывала этому миру славу Твою. 특별히 지금 코로나 상황 때문에 이렇게 온라인으로 예배를 드리게 됩니다. В особенности, Господь, сейчас из-за обстановки, из-за коронавируса мы проводим это богослужение онлайн. 그러나 하나님, 우리가 하나님 앞에서 온전한 예배를 드릴 수 있도록 우리를 인도해 Мы 주시옵소서. просим Тебя, Господь, чтобы Ты вел нас, могли Тебе приносить совершенное служение и поклонение. 영적으로 게으르지 않게 하시고 믿음이 약해지지 않도록 도와주시옵소서. Господь, помоги, чтобы мы духовно не ленились и чтобы наша вера не слабела. 빨리 함께 모여서 예배할 수 있도록 빨리 그 일이 이루어지도록 하나님께서 도와주시옵소서. Господь, помоги, чтобы поскорее свершился этот час, когда мы будем вместе собираться для поклонения Тебе. 예수님 이름으로 Во 기도합니다. Иисуса Христа молимся. 아멘. Давайте споем 198. 198. Very slow pođu ti, paspeših Isusu. Sprošakovi sujeti, paspeših Isusu. Tak sypaje благодать, paspeših Isusu. Хочет Бог тебя принять, поспеши Иисусу. О мой друг, поспеши Иисусу. Снимет он с души недуг, поспеши Иисусу. Близко к царству Божью ты, поспеши Иисусу. Поспеши Иисусу. Он небою Бог гласит, поспеши Иисусу. Он тебе верный щит, поспеши Иисусу. О мой друг, поспеши Иисусу. Снимет он с души недуг, поспеши Иисусу. Хочешь бросить грешный страх, поспеши Иисусу. Хочешь быть ты в небесах, поспеши Иисусу. Призывает Дух Святой, поспеши Иисусу. Он тебя ведет покой, поспеши Иисусу. О мой друг, поспеши Иисусу. Снимет он с души недуг, поспеши Иисусу. Давайте помолимся за поддержку Папаги. 하나님 이 시간 또 하나님 앞에 찬양을 드리며 또 헌금을 드렸습니다. Господь, в этот час мы преподносим Тебе хвалу и это пожертвование. 우리 드린 모든 마음과
물질을 받아 주시옵소서. Господь, и наше сердце, это пожертвование, мы просим Тебя, чтобы Ты принял. 그리고 이것들이 하나님의 영광을 위해 사용되게 하여 주시옵소서. Господь, и помоги, чтобы все это Ты использовал для славы Твоей. 저희에게는 해야 될 일들이 많습니다. Господь, и много дел нам предстоит сделать. 물질의 부족함 때문에 해야 될 일 하지 못하는 경우가 없도록 도와주시옵소서. Господь, помоги, чтобы и мы не страдали из-за финансов, и чтобы у нас все было хорошо, и все, что запланировали, смогли сделать. 우리 성도들에게도 모든 필요한 것을 채워 주시옵소서. Господь, и все необходимое Ты дай нашим верующим. 코로나 바이러스 때문에 경제적으로 힘들지 않도록 도와주시옵소서. Господь, и помоги, чтобы не было никому тяжело из-за финансов в столь тяжелое время и в такой обстановке из-за коронавируса. 특별히 우리 모든 성도들 건강을 지켜 주시옵소서. В особенности мы просим Тебя, чтобы Ты сохранил здоровье каждого. 몸이 좋지 않은 모든 성도들 주님의 손으로 붙들어 주시옵소서. Господь, и кто болеет, мы просим Тебя, чтобы Ты своей рукой дотронулся до них. 모든 상황 속에서 하나님의 은혜를 경험하며 살아가도록 도와주시옵소서. Господь, помоги, чтобы в любой ситуации, обстановке мы смогли чувствовать Твою благодать. 예수님 이름으로 Во имя Иисуса 기도합니다. Христа молимся. 아멘. 예, 교회 소식을 알려드리도록 하겠습니다. Объявление. 예, 설교 중에 말씀드린 것처럼 저희들이 이렇게 온라인으로 예배를 드립니다. И как мы говорили, да, наше богослужение проходит онлайн. 예, 이번 주 성경 읽기는 잠언 19장부터 전도서 9장까지입니다. И на этой неделе чтение Библии — это притчи 19 главы по книгу Екклесиаста 9 главу. 예, 이번 한 주 동안 아침 기도회를 저희들이 중단했는데 다음 주 한 주 동안도 아침 기도회는 중단을 하게 됩니다. И на этой неделе, да, из-за вот такой вот обстановки, да, у нас не было заутреннее богослужение. На следующей неделе у нас тоже отменяется заутреннее богослужение. 예, 지금 이 상황 속에서 우리가 나라에 서로를 협조하고 나라에 협조하고 그래서 조금은 조심을 하는 것이 또 지혜로운 모습이라 믿습니다. И я верю, да, в то, сейчас такая тяжелая обстановка, мы должны следовать предписаниям, да, нашего правительства и быть осторожными. 그럼에도 불구하고 가정에 머무시는 동안에도 항상 믿음을 지켜나가는 여러분들 되시길 바랍니다. И несмотря на это, желаю, чтобы всегда мы смогли сохранить свою веру. 예, 다음 주에도 기쁨 가운데 예배를 함께 하기를 원합니다. И желаю, чтобы и на следующей неделе мы также смогли с радостным сердцем встретиться на богослужении. 기도하겠습니다. Давайте будем молиться. 이제는 우리 구주 예수 그리스도의 은혜와 Ныне благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 사랑과 и огромная любовь Бога Отца 성령님의 인도 и 보호하심이 вождение и защита Святого Духа. 오늘 말씀처럼 그리스도의 겸손을 배우고 행하기를 원하는 모든 성도들 위해 И как сегодня и говорилось в Слове Твоем, над нашими святыми, которые хотят учиться смирению, 성도들의 가정과 직장과 사업 위에 и над семьями, и над работой, и над делами и бизнесом, 또 특별히 몸이 좋지 않은 성도들 위해 и в особенности над нашими святыми, которые болеют, 그리고 이 땅 사할린과 러시아를 위해 и также над этой землей, над Сахалином и Россией, 이제부터 영원토록 함께 계실지어다. пребудет отныне во веки веков. 아멘.